все-таки повалял. Ветер местами, подсолнечник. Ой, сейчас я тут своими проводами валяет. Вся, ну не сильно, но неприятно. Ну, сейчас он отцвел, пошел период налива. Вот, видишь, бедненький не вылезал, да? Вот, лежит. Как-то с этой стороны нехорошо. Должно быть в бункере. Ну вот смотри, вот шляпка. На серединка такая. Смотри. Что я тебе могу сказать? Сейчас мы попробуем. Пожалуйста. На. Это в середине. Вот, пожалуйста. Сладенький, вкусный. Ну вот краешек. Краешек уже более-менее сформировался. А ну-ка здесь посмотрим. А ну-ка. Надо детям взять, пускай поклюют. Ветер дул, погнул лен. Но здесь так сильно не поваляло. Тут он уже подсохший, да? Угу. Ну, вот ветер как был, смотри. В какую сторону все наклонено. Как наклон. Вот ветер и дождь. На другом поле, конечно, у нас хорошо поваляло. Там он позеленее, потяжелее. Но, надеемся, чуть приподнимется. Гена, что есть лен у нас? Пока льна у нас нет ни килограмма. Вот так всегда. И жди этого бункера. Хорошо, когда дождь. Плохо, когда дождь. Разве угодишь этим людям? Ага. Нам постоянно чего-то не хватает. Красиво. Природа у нас красивая. Видел полосатый? Угу. Бегает наши. Вот наша подсобная хозяйка. Блин, что? А, не, вон он идет, вон скусал. У нас тут завелся волк. Наш любимец сожрал. Тут мы даже не могли приезжать несколько дней. Подписывайтесь на наш канал. Ждем ваших комментариев. Хочется живого общения. Рады мы и плохим, и хорошим комментариям. Слава Богу, пока они все хорошие. Спасибо нашим подписчикам. И до новых встреч. Всем хорошего урожая.